the right song to show you something different every day. So you hear what I have to say. Basic reasons, and now we're here at a standstill. I wonder if you feel the kind of pain that puts your insides low. That's something I know all about. Shocking, ain't it? Is it because it could be her? Made any mistakes and make me hurt. I can't fix you. Is it because it can't be her? Made me awake and make me hurt. I can't fix you. I can feel my heart breaking, mistakes I've been making. I'm running out of patience to pretend. This isn't how I'll let it end. We're fading. You've been running your lives here, last grinding night years. How can a human lose their self-control? There's nothing left to make you whole. I'm done explaining. This is because it can be her. Made any mistakes and make me hurt. I can't fix you. Is it because it can be her? Made me. Что? Что превратились в мои часы? Ай, верните. Бен, посмотри куда. А? Мы в Нью-Йорке. Ура, нас не исключают. Нужно успокоиться. Нужно успокоиться. Это наше первое и, возможно, последнее задание. Ну, только один вопрос. А где мы жить-то будем несколько все эти дни? Несколько дней, точнее. Не знаю, Бен. Это сложно сказать. Понятно. Ладно, пойдем. У нас большая работа, тихо. Часы, почему они так выглядят? Часы, выдай мне ветряной снаряд. Угу. Ты тут стой, я тебя спущу. Фух, успел. Давай, спускайся, я тебя кидаю. Так, он прыгает. Так, и... ты вообще дурак, что ли? Теперь мне его придется нести за собой. Так. Боже, теперь его за собой нести нужно. Куда его нести, такой вопрос. Но даже пиццы нету, или пиццерии, или больницы, не знаю. Мы провалим это задание точно. Куда реально идти? Здесь даже мест никаких нет. Мест для житья. А может сюда, кстати. Здесь еще люди живут, нет? Потому что такого дебила, как ты, не хочешь вообще носить за собой. Ненавижу тебя. Что вы здесь делаете? Ой, извините, это ваш дом? Нет. Короче, не обращайте внимания, я просто здесь живу некоторое время. Дело в том, что мне самому негде здесь жить. Все отсюда уехали, кроме меня. А вас что сюда привело? Ой, идиот, дай удочку. Отдай удочку, мудак. Спасибо. Меня сюда привело моя участь. Дело в том, что я... Видите, кто под нами живет. Это все связано с большими бурями и какой-то жидкостью. А что с вашим другом? Он сломал ногу? Да, можно так сказать. Дело в том, что кое-кого я не успел поймать из-за того, что он не сказал, что он идет сюда. То есть на землю. Он новенький, поэтому не обращайте внимания.
Я сам не знаю, что с ним делать. Не бойтесь, это разрушенная часть города, так что вас никто здесь не увидит. Да, вы пожаловали в Нью-Йорк, но заброшенное место Нью-Йорка. А здесь вообще никто не живет, кроме меня, потому что здесь ветра и иногда случаются землетрясения. Ну да, некоторые скажут, что в Нью-Йорке не бывает землетрясений, но в редких случаях. Можно как-то ему перевязать рану? Да, есть один вариантик. Но мне нужны парочку предметов, чтобы это сделать. Хорошо, я приду. А что нужно? Тебе надо, короче, чтобы ему перевязать рану, тебе нужно найти винты здесь. Они здесь иногда встречаются. Хорошо, бегу. Где нахрен винты здесь их нету нигде? Я только просру задание. Еще по дорогам здесь ехать. Здесь сейчас дороги строятся. Скучно здесь находиться в этом проклятом городе. Лучше бы вернулся в свойку. Здесь вообще везде пусто. Вообще везде. Я только просру задание. Только просру задание. А ну-ка, стой на месте. Я говорю, стой на месте. Мне уже кое-кто так говорил, поэтому меня не удивишь этим. Ты что? Ты живешь, что ли? Видишь, насколько мне скучно. Мне без разницы, стой на месте. Что тебе нужно от меня? Обокрасть меня хочешь? У меня ничего нету. Мне наплевать. А ну-ка, быстро сдавайся. Что я такого сделал? Ну-ка, поясни. Ты мне должен сказать, где находится база Крэнгов. Я что, знаю? Не, ну, конечно, я знаю, кто такие Крэнги и что такое мутаги, но, понимаешь, я не знаю, где они. Ну, ладно. Ну, ладно, допустим, ты не Крэнг. Просто Крэнг бы начал бы в меня стрелять этими лазерными пушками. Лазерными пушками? Да, они профи в этих технологиях. О, уже вечереет, может, пойдем уже, не, а? Не советую, вечером чаще всего буря. Может, мне сказали, что тут где-то есть бинты, ты не знаешь, где они? Вот, на. Вот это? Да. Иди отсюда, пока не нашли эти Крэнги. Все-таки Крэнги здесь находятся? Я не знаю. Нужно быстрее спешить, пока опять эти бури не начались. Где это находится? Моя база, это наша. Мне ее называть очень стыдно. Ведь это не я создала базу. А где она? Она же должна быть где-то тут. Черт. Где же эта база? Ну, они же тут должны быть, нет? Ну, я, конечно, не помню, где база. Я заблудился. Черт. Ладно, лучше поблизости найти базу. Вот тут ладно. Здесь так холодно. Вот бы обогреватель какой-нибудь. Так холодно. Черт.
Это буря опять, видимо, начинается. Эх, ненавижу эти бури. В детстве пугался их часто, но... Да. Эх, хочу вернуться в те времена, когда не было ни крэнгов, ни этого чокнутого. Я имею в виду тот, кто создал Херобрина. Этот клан бессмертных все равно все еще существует. Это плохо. Ладно, если меня найдут, это будет хорошо. Так, нужно найти дерево. Или хотя бы что-то деревянное. Палки, точно. Или что-то из деревьев. Я имею в виду деревянное что-то. Идеально. Так. Так, так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, так, все. Этого хватит. Ну, по крайней мере, должно хватить. Так, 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 так. Вот. Так, теперь нужно создать факел. Нет, не этот. Вот этот. Да. Ой, дождь еще начался. Вообще спасибо. Нужно постелить себе из бинтов. Точно, я же могу палку, вот эту доску, которая у меня осталась. Так. Эй, все в занозах. Это доска все в занозу. Теперь я весь в занозу. Как неудобно спать. Черт. Уже день. Ладно, буду искать базу, может быть, найду. Так, я помню, что... Я ничего... Подожди, я помню, что... Шел. Сюда, видимо. Нужно найти глиняную башню, и оттуда я смогу сделать. Нет, сюда. Так, нужно делать какие-то подметки. Сюда. Да, я правильно иду. Сюда. Может быть, не знаю. Не буду пока заранее говорить. Но вроде как я правильно иду. Но буду верить, по крайней мере, в это. Дони! Ты где? Черт, Дони потерялся. Мост. Я потерялся еще. Это херово. Где база? Тупая голова, я вечно теряюсь. Нужно вспомнить, куда ты в последний раз хотел. Город-то большой. Может, сюда пойду? Вот, нашел. Фу. Извините, что у меня день не было. Где пропадал? Я бинты просрал. Идиот. Можешь не ходить, я сам пойду. Стой. Может быть, кусочек хотя бы остался. Нашел. Вот, кусочек бинта нашел. А у тебя есть польза какая-то. Сейчас я перебинтую мальчишку. Ты говоришь, что ты находишься в каком-то мире, где есть плоскость на небе. Именно плоский мир на небе.
Да. Да, я именно там и нахожусь, по крайней мере, сейчас. Потому что генераторы вероятности, которые раньше существовали на Земле, были уничтожены Херобрином. Все генераторы вероятности были уничтожены им. Ну, во мне есть один генератор, но он сильно мощный, да и тем более немного нестабилен. Так что я ходячая атомная бомба. Или ядерная, вообще без разницы. А где твой мелкий? А? Он мне сказал, что пойдет за едой. Эй, вообще-то я уже тут. А, ты тут? Понятно. От вас двоих есть какая-то польза. Я так понял, что у вас в городе есть люди, да? Хотел бы пожить в вашем городе, не в этой пустоши, где нифига нету. Ну, это со временем тут никого нету. Сейчас немного времени пройдет, и у тебя будет все. Наша задача здесь это выяснить, откуда берется мутаген и откуда здесь большие ветра. Интересно. Ну, ладно, я вам позволю это сделать, если вы выживете. Я при нашей первой встрече кое-что умолчал. И что же? Это я создаю ветра. Что? Ты? Да. Это все связано с моим прошлым. Дело в том, что у меня был зверек по имени Клыс. Клыс? Не крыса, а Клыс. Да, Клыс. Я его так назвал, потому что он любил скалолазание. Поэтому я у меня была раньше большая фантазия, и я назвал его Клыс. Ну, он любил не только вообще по горам лазить, он еще любил по крышам лазить. Поэтому я его и так и назвал. Это был мой маленький песик, которого я так сильно любил. Однажды, когда никого не было, мы уехали тогда в отпуск, а собаку по нелепой случайности оставили дома. На него упал мутаген, и в то время был сильный ветер, и он соединился вместе с ветром. И способность ветра передалась еще и мне. В смысле? В смысле? В прямом. Я пытался объяснить родителям, поэтому они меня выгнали. Они меня не поняли. С каждым встречным я пытался познакомиться. Но ничего не выходило. Я сожалею, что я делал все это время. Я собираюсь исправить все свои грехи. Но чтобы это сделать, я должен был позвать несколько героев, но я не мог это сделать. Поэтому я сделал так, чтобы вы сюда сами пришли. Ну и вот. Теперь вы тут. И теперь вы должны убить мою собаку, чтобы она больше этого не делала. Она убивает множество людей. И теперь ваша очередь мне помочь. Все люди пытались мне помочь. Военные, полицейские. Они пытались мне помочь. Но моя собака их убила. Теперь я сожалею, что моя собака делает с людьми. О, черт, она идет сюда. Чё это? Я же говорил, это моя собака. Стойте на месте, она вас не тронет. Это вот эта херня, про которую ты говорил? Да. Ее никто не способен уничтожить, даже я сам. Я пытался это сделать, но у меня не получилось. Да ты нам нужен. Ты управляешь ветром? Да, Дони?
Да, я грозой. Ну, в будущем, надеюсь, буду управлять ей. Наша задача ее... Тихо, стойте на месте. Уничтожить ее. Я не буду стоять на месте. Я уничтожу твою собаку. Где ты, псина? Ну и где ты? Не советую его злить. А то что он сделает? Это псина. И куда он делся? Ну, где-то тут, я это чувствую. Безумие, как ты. Это было так легко, слушай. А ты умеешь удивлять. Это не на все, что он способен. Тихо. Мне придется отсюда. Почему ты не сказал мне? Потому что я просто не мог тебе это сказать, идиот. Ай-яй, идиот. Урод, урод, урод. Что ты мне не сказал, что он так может разделяться? Это его последняя фраза, ты должен его преодолеть. Черт, мне еще искать людей по всему городу. Урод. Ай. Куда он пойдет? Ай, я сюда. Еще двое, вы издеваетесь. Yes, убил. Я его уже видел, но теперь у меня ноги немного болят. Теперь ноги немного болят. Ай, моя башка раскалывается. Что это было? Ай, моя башка. Бен, я рад, что ты выжил. Я не знал, что ты победишь его. Военные с этим справиться не могли, а ты справился. Да, конечно, у них ядра не было внутри. Теперь у меня все болит. Не бойся, все нормально будет. И ладно, как я понял, мне лучше идти с вами. Ты пойдешь с нами? Серьезно? Да. Вижу, у меня нету другого выбора.